Сегодня около 7.30 на телефон 102 поступило сообщение, что в Кальмиусском районе возле одной металлобаз собаки притащили человеческую ногу. Выездом на место происшествия было действительно установлено о том, что возле центральных ворот находится человеческая, человеческая нога, ступня до колена обследовали территорию и на территории заброшенной обнаружили человеческое тело. Буквально в кратчайшее время был организован подомовой обход, потому что вблизи практически находится только частный сектор. В ходе подомового обхода была установлена женщина, которая опознала личность трупа. То есть личность трупа – это мужчина 81-го года рождения. Оказывается, он работал сторожем на одном из предприятий, которое находится вблизи этой металлобазы. В дальнейшем при проведении мероприятия было, установлен, было установлено лицо, которое причинило телесное повреждение. Наш потерпевший с, с предполагаемым преступником, они работали оба сторожами на этом предприятии и буквально со слов подозреваемого пояснил о том, что буквально две недели назад у них произошел конфликт между собой. И в ходе распития спиртных напитков он причинил телесное повреждение путем нанесения ударом нажавшее. После этого хотел скрыть следы преступления нашего потерпевшего. Он вынес на заброшенную территорию, забросал ветками. После этого спокойно продолжал работать. По данному факту открыто уголовное производство по статье 115 Уголовного УК кодекса Украины «Умышленное убийство». В настоящее время проводятся следственные действия с целью документирования преступной деятельности данного фигуранта и привлечения в дальнейшем уголовной ответственности.